This is me, I'm so royal, and you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Всем привет, вы на канале Ксюша Фэмили. Привет, семья. Сейчас мы на море. Но прежде чем мы начнем, не забудь поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик. А мы начинаем. Сейчас пойдем с Ксюшей в воду. Тут так много водорослей. Боишься? Иди водичку набирай. Набирай водичку. Набирай. Все, иди. А вы уже где-нибудь отдыхали? Пишите в комментариях. Или еще не, если еще не отдыхали, то где будете? Все уже полное, Ксюша. Нет. Да. Ну ладно, иди еще. Водичка. Очень много водорослей. Давай. Все уже полное, Ксюша. Давай сделай сердечко. Вот здесь сердечко из песочка сделай. Давай, наливай сердечко водичку. Так много водички надо наливать, Ксюша? Тебя не слышно. Много водички надо? Наливай. Пошли куда-нибудь поднесем. Смотри, у тебя уже целое, все выливается. Ксюша. У Ксюши есть маленький бассейн. Ксюша, пошли туда водичку нальем в твой бассейн. Пойдем. Пошли. Пойдем. Пошли. Вот такой бассейн. Наливай водичку. Садись сюда. Садись сюда, Ксюшенька. Еще воды принеси. Ксюша, пошли. Наливай водичку. Твой бассейн, Ксюшенька. Бассейн наливай. Где твой бассейн? Пошли, давайте наливай. Да. Все, пошли. Пошли. Наливай в твой бассейн водички. Давай. Вчера были на море, здесь дельфины плавали. Слушай, пошли, Ксюш.
в бассейн. Ну как? Водичка. Где у тебя совочки, Ксюш? Есть совочки у Ксюши? Тебе сходить ягодку купить? Давай мама сходит ягодки посмотрит тебе. Сейчас будем кушать ягодки. Чего ты будешь кушать? Клубничку? Да. Бери. Держи, кушай. Убери там, если кто понял, убери. Стой. Давай. На, кушай, кушай. Я буду малинку. Какая должна быть? Вкусно. Это ежевика, мам? А? Это ежевика? Надо Ксюше дать попробовать, я еще не пробовала ее. Никогда не ела. Ксюш, попробуй такую ягодку. Это малинка так течет. Невкусно? Ну, кушай клубничку. Тебе вкусно клубничку? Ксюш, Ксюшенька, клубничку вкусно? Я тоже попробую. Парочка свободных клиентов, а у вас есть парочка там кто хочет посидеть, покататься на нашем дракончике. А ножки нет, твои ножки, покажите лифта. Одеваются билетики, оставляем вас на 40 минут в открытом море. Можно там оставить вас, если хотите. Тебе так нравится? Ксюш. Привезем вас домой и счастливее. Всем нравится наш дракончик, называется сейчас, помогут работа на наших драконах не хватает. Хотите кататься, отдыхать, Нагревалась? По экстремале к скорее приходите, и там еще есть свободные места. Стоимость 500 рублей с человека. Давай, доставай Друзья, у ножки. нас уже есть 8 желающих на следующий рейс нашего Давай, вставай. лета. Так что вы можете подходить к нам. Тверская область. Я забыла ваш город. Красавица. Ну, в общем, подходите к жилетикам. И также, друзья, вот у нас 8 человек есть. Еще человек 12. И мы снова еще плюс 2